поездка по лесу, конечно, это кайф. Как она рулится. Пошел наваливать. Решили заехать на Боритовый водопад. Просто доктор прописал. Блин. Это все посиделки на жопе. Ой-ой-ой. Оторвался. Вы уж извините, что мы тут разложились. А мы давай дождемся своего еще. Тогда туда не идите, а то камни вниз летят. Как раз посмотрите шоу, он сейчас может упасть красиво. Уборочка? Ну, чтобы вы заехали. Ну понятно. Меня вот тут затянули по камням. А пацаны, Макс вон там проехал. Ах ты, сука! Слизнула. Соскользнула. Отлизнула. Ты чё, и вот это? И все-таки Влад прикурил, да? А чё, я говорю, я хочу кататься. Тельце мое сдохло, а я-то не сдох. Вот там Боритовый водопад, вон там, хотел сказать, снег, а это пена. Мыться, пена. До новых встреч, дорогие друзья.
Газу? Сука, страшно. Блин, Макс, если б не ты, я бы хрен когда так прыгнул. Кафе «Карета». В виде кареты.